Всем привет! Вот такую мы завершили ванну. Расскажу, что было сделано. Основные работы это был сделан демонтаж старой краски и старой плитки. Затем обработано все бетоконтактом, сделана штукатурная сетка для того, чтобы штукатурка лучше держалась. Заштукатурены стены. Для чего штукатурить стены? Чтобы плитки все были в симметрии, вот такие вот, чтобы все было одинаково и все углы были ровные и не было расхождений плитки по вертикали. Это очень важно для эстетики и красоты. Затем затем выложена вся плитка, установлена дверь, натяжной потолок, сделан акриловый вкладыш. Акриловый вкладыш это очень удобно, очень быстро он монтируется и достаточно долговечный материал. Всем спасибо.